На снимке две одинаковые снежинки. Видимо, наверху случился крошечно-белый близнецовый бэби-бум, после которого у всего одинакового на свете стучит сердце от того, что небо громко трогает его пальцами. Thank you.
Фотографии снежинки черного цвета. Точно такие же, гораздо позже, выпали на Рождество 69-го года в Швеции. Ночные мертвые парашютики, сбитых самолетов, женской эскадрильи. Таяли они красиво долго, словно раздевались. Изображение снежинки неправильной формы из-за померзшей капельки воды. Снежинка пахла, как не совсем получившийся ребенок, который пишет анатомический диктант, сжимающийся от жизни шестипалой тетрадки.
Заспиртованная снежинка, уродец в костюме невесты, в прозрачной стеклянной церкви, куда Бога выманивают этиловыми хлебными крошками. Гигантская снежинка. Похожие кристаллы видели в Москве 30 апреля 44 года. Многие из них были легче воздуха и, повисев несколько часов над землей, поднялись ночью туда, где тучи оставляют внутри облаков самые тяжелые капли.
Снежинка красного цвета. Такие нередко выпадают в высокогорье. Они тихо скрипят, когда кладешь их между двумя-тремя каплями туши, затвердевших пальчиков ресниц. Которую Кеплер назвал новогодним даром. Капля дождя, надевшая на карнавал костюм снежинки, лежит после праздника, свернувшись калачиком. Обидно, никому не нужна, любви нет. Та всегда только под зонтиком.
Снежинка, напоминающая насекомое. Лобковая вошь с удивительным узором линий на ладонях. Лучи их пересечения в паховом белом бриллианте. Thank you.
Нечеткий снимок очень быстро вращающейся снежинки. Она крутилась, как зимний барабан в русской рулетке, а единственный патрон, начало стихотворения, выбирал самую некрасивую рану. Некрасивое всегда проще раздвинуть. Thank you.
В центре каждой снежинки крошечная точка, точно тот след от циркуля, которым пользовались, чтобы очертить ее окружность. Иголки циркулей хрустят в геометрии неосторожно, так же, как глаза привыкают к темноте постепенно. Thank you.